Для нас Литва это не просто сосед, это не просто партнер, это друг, настоящий друг поддержку которого мы ощутили в самый сложный исторический период нашего государства. Начиная от революции гидности и сейчас, когда уже третий год подряд продолжается военная агрессия против нашей страны, Российской Федерации. Мы очень ценим эту поддержку. И эта позиция не только руководства нашей страны, это позиция всего украинского народа. И мы благодарны и руководству Литвы, и литовскому народу за последовательную поддержку Украины. Хочу вас проинформировать, что, к большому сожалению, ситуация на Восточном фронте последние две недели очень резко обостряется. Мы за последнюю неделю несем максимальные потери которые были в течение последнего года. Потери за сутки у нас уже доходят до семи погибших, до десятка раненых. И хочем четко констатировать, что мы фактически наблюдаем, как Россия перечеркивает Минский процесс демонстративно убирает все ограничения для использования вооружения. И ежедневно идет не просто обстрел украинских позиций, а прицельный обстрел с использованием современнейших технологий. Россия активно отрабатывает на украинском фронте новые технологии ведения сухопутных боевых действий. чтобы все усилия были...